Простой преподаватель, доцент кафедры менеджмента организации Черкашин ДК. Утро на кафедре началось с нежданной проверки с деканата. Доброе утро, Юлия Мидович! А за кафедры нету. Алгорам, на месте? Нет, никого нет, только я. А что, какие-то претензии к нашей кафедре? Да вы одна из лучших кафедр в университете. Вам бы только компьютерный класс. Вообще бы равных в универе нет. Как, как? Вы думаете, у нас нету компьютера? Подслушиваю. Кафедра финансов. Ух, я вам сейчас. Семь штук. Да ты что, Двухъядерные? Да нет. Хоть рабочие? Три штуки ничего, а вот три другие. Один зависает, второй как сумасшедший тарахтит, а третий как диски портит. А седьмой в тайне от замка Я выменял вот на эти штанишки. Иди, красота-то какая! Да, я видно сплю. А дальше все как всегда. Прием у хвостовиков, академ задолженности. Все, отчисление. А там отчисление. А там полным бредом, но мы учили. Кисло-кисло. Ну и как? Вы учили? Мы учили. Всю ночь учили, правда? А, а. Ну и где ваши хвостовки? Так, сейчас посмотрим. Опять ЕП-4-2. Мы отработаем. Ну, отработаете, так отработаете. Что с вас еще взять? После тяжелого рабочего дня Дмитрий Константинович полностью отдается своему хобби. Ох, опять эти Как бы не Опа, поехали. Пятка на сон. Пятка на сон пятка носок и проходочка. Новое движение, раскорячка и раз, и раз два, три. А теперь тайбуем. Главное не потерять ритм, побольше энергии. Что это такое поешь, у могу муха догнать? Девку хорошо, а чем не трусить? Роды ну, вот и справляемся. И сердечненько прощаемся. Все, как... А каждую ночь нашему герою снится один и тот же сон. Как он возвращается в деканат факультета менеджмента и экономики. Леонидович, пожалуйста, на столе ее замолчала. Это же доцент. Доцент как Кузнецова. Поздравляю. по пучки. А теперь это все делает Юрий Леонидович романтика. Поиск денег на концерты, ненормированный рабочий день, никакой личной жизни. Как я вам завидую, Леонидович? Да, работа шип ха привет, ха канал. Давай, давай, давай. спешил, что забыл одеть свой праздничный сертюк. Да. Эх, как хорошо дома! Елена Ильинична, чайник закипел! Вау, какой я вижу, Какие люди! Машина! <реш> Шо! Восторну! <аспирануре? реш> да, я поступила! Дмитрий Константинович, а вам не кажется, что ваше место на кафедре? Кто это? <реш> это наш декан Николаевич Балаклевский. Руслан Николаевич, как много я вас слышал! У меня до внешнего ничего, пойдем и пригласить вас на танец. То, вот. я решал, я вас сейчас забодаю, забодаю. коротко, злободневно. А следующими представляет свой видеоролик команда «Дети перестройки». Что ж, просим актеров из команды микрофоном. дети перестройки. Представляет один день из жизни студента. В одном маленьком-маленьком городе обычное студенческое утро начиналось так. Должен собрать самую лучшую команду. Слушаюсь. Я соберу лучших из лучших. Это должны быть студенты. Я соберу лучших людей. Лыж, вставай. Ты же завод в будильник посидел. Значит, вставай. А давай вставай. Вставай, я сказал. Ты что, не чуешь А ну бегом встал! Так, засранец! А ну поднялся с кровати и быстро встал! Хватит спать! Я кому кажу? молодец, пойдем. Юлька, Светка, вы что, спите до сих пор? Осталось 10 минут. Кстати, а Василишна не видел, Юль? Кстати? Как 10 минут? Вы что,

ребятам в этом общежитии. Отлично, теперь все сборы. знаменитого ученого докучаева. Он известен не только студентам нашего вуза, но и далеко за его пределами. А дерево! Я нахожусь у главного корпуса нашего университета. Сегодня мы хотели бы узнать, что же думают наши студенты о некоторых участниках команды «Стиляги». Давайте узнаем об этом. Начать мы решили с лидера команды, доцента кафедры менеджмента организации Дмитрия Константиновича Черкашина. же может рассказать о Дмитрии Константиновиче лучше, как не он сам? Давайте же спросим у него. К сожалению, Дмитрий Константинович отказался давать интервью. Спросим о нем у него студентов. Дмитрий, разрешите узнать у вас, что вы думаете о преподавателе Дмитрие Черкашине? Я знаю, что он никогда не учит студентов пошлости. Это добрый и отзывчивый человек. Он никогда не обижает студентов. специалист. Ну вот, в принципе, и все. А это студенты, которые пришли к Дмитрию Константиновичу пересдавать экзамен. На этой кафедре работает еще один представитель команды «Стиляги» лысенькая Лилия Владимировна. Теперь послушаем, что же они расскажут ее студенты. не могли мы обделить свое внимание доцента кафедры экономической теории Лысенька Веронику Владимировну, которая также играет в команде «Стиляги». Ну что, Серега, идем на пару, а то уже время. Да не, Роман, давай сегодня не пойдем. Ребята, пару слов о Веронике Владимировне. О, она классный преподаватель. Она так интересно рассказывает. Ее так хорошо студенты слушают. Да вы сами посмотрите. Спят усталые. Кафе достопримечательность нашего городка. Здесь в разное время отдыхали знаменитости со всего бывшего Советского Союза.